Тили-тили-ти-тили-ли-тили-ли-ли. Вчера закончился курс по магии. Сумасшедший, непредсказуемый. Непредсказуемый. Вообще, я понимаю, как тяжело было людям, которые вообще начинали только с этого вход в инфодайвинг. Но при этом реально другую программу по магии провести нельзя было, потому что это глубинные трансформации человека внутри, это расширение сознания, это осознание. Ну вот смотри, какой смысл рассказывать человеку, что нельзя вредить соседу, нельзя пакостить соседу там и так далее. Ну веками ты рассказывай, но если дуб как дерево, зовешься баобабом, да, то будешь баобабом 1000 лет, пока помрешь. Одно ухо влетает, другое влетает, потому что даже не за что зацепиться. Да, а тут, когда человек проживает это все, чувствует, и вот самое интересное, когда сносится вот эта информация ритуальная, а ведь это информация о жизни и о смерти. Это тоже ритуальная информация. И у человека хлоп и прояснение сознания. Сегодня обратная связь. Люди пишут, вот такое ощущение, как будто пелена с глаз спала. Такое прояснение идет. Что ж я делаю? Как я живу? Опять-таки эмоции начинают контролироваться человеком и так далее. Вот эти моменты, особенно контроль эмоций осознанный. Даже слово «контроль» здесь не подходит, а ты просто живешь, ты их наблюдаешь, и можешь использовать, можешь не использовать. Да. То есть эмоции как-то как бы остались как инструмент на полочке. Хочешь – пользуйся, хочешь – не пользуйся. При этом очевидно, что если ты не будешь использовать эмоции в жизни, то люди тебя не будут слышать. Да. Поэтому ты сам определяешь, с помощью каких эмоций ты будешь взаимодействовать с людьми. Но у тебя внутри постоянно штиль. Вот этот момент, конечно, очень ключевой. И ты знаешь, ведь не просто так следующая программа у нас стоит про интеллект. Далеко не просто так. Далеко не просто так. Потому что даже и в жизни, вот если посмотреть по примерам, вот смотри, если человек занимается черной магией, там, ну, его относят к человеку с низким интеллектуальным уровнем. Ну, как ни крути. И даже не просто с интеллектуальным уровнем, скажут, недообразованный. Ну да, я даже мошенник. Просто на чувства переключилась, да. Тут даже как бы про интеллект, наверное, и не будут вспоминать, а именно как бы, ну вот, знаешь, больше с чем сравнивать, наверное, с бабкой в деревне. Вот что-то с бабкой такое. В деревне или с цыганами? Или с цыганами. А да. у цыган тоже образования не хватало, там только единицы, кто мог получить хорошее образование. Да. А так народ получается как народ. Поэтому и заметь, как прикольно, тот же самый гипноз. Какой? С кем связывать? Сразу, с целителями, да. с цыганами, да? Да. С низким уровнем образования. Да. Да. А так ли это на самом деле? Хочешь что-то засекретить, обесцень. Да. Хочешь, чтобы человек не интересовался, что-то, обесцень. Обесцень. Да? Это тебе не надо, это туфта, это не нужно. Ну или страха нагони. Это страшно. Ай-яй-яй. Это грешно. Это грешно. Но это уже через религию, если заходить. То есть сами сидят на гипнозе, да, это грешно. Вообще такой стёб невероятный. Но если возвращаясь все-таки к интеллекту и к эмоциям, мы можем наблюдать, что чем ниже интеллектуальный уровень человека, тем больше человек не контролирует свои эмоции. Чем как? Чем ниже интеллектуальный уровень. Да. При этом, смотри, уровень образования зачастую не связан с интеллектом. То есть человек может получить корки 5 вузов, а при этом остаться интеллектуально... Низкий уровень, да. Привет, дерево. Ты знаешь, интеллект вообще по глазам читается. Да. Именно, потому что интеллект – это о силе. И в глазах он сразу, в любом человеке ты увидишь интеллект. В глазах. Да. Ну, в глазах, потому что глаза – это единственное, что остается от физиологии в инкарнационном цикле. Все остальное, оберточка меняется.
а глаза остаются. И поэтому, и остается же интеллект тела и удерживает глаза. Да. Поэтому это все связанные вещи в психике. Но все, что касается интеллекта, получается, будет связано с коллективным. Вчера вот смотри, какая была тишина, даже вопросов не было в конце. Когда мы объяснили, каким образом вот человек может уйти, который рядом с вами, только от одной вашей мысли, и каким образом он может остаться. Да. И каким образом, если этот человек не в вашей реальности может уйти, каким образом он может остаться. Это были простые вещи, но они были настолько силовые, что вот тишина и замерли. А ведь это все про интеллект. Потому что ты выдай эту информацию дурню и скажи, одна твоя мысль может убить человека. Все, капец. Даже говорить об этом глупо. А ведь это так. Угу. Это так. И это может каждый человек. И каждый человек может воскресить другого человека, вернуть к жизни в здоровье. Но что для этого надо? О чем тут говорить, если люди эмоции считают чувствами? О каком интеллекте можно говорить? Знаешь, это то же самое, что дерьмо считать едой. Я с тобой согласна, да? Это по факту так. И при этом, да, у каждого человека, если он не будет ходить в туалет, он будет болеть. То есть нужны все-таки? Эмоции, конечно, нужны. Иначе люди не будут слышать друг друга. Мы не будем понимать, что мы друг другу говорим и что мы хотим донести. Эмоции окрашивают в частоты. Эмоции делают нашу жизнь, раскладывают на спектральный диапазон. Угу. Эмоции включают в декорации. Эмоции, они нужны. Все. Видишь, в психике нету ничего лишнего. Вообще ничего лишнего. Жизнь, да. Когда там кто-то борется с умом, будь безумным, посмотри на того, кто не обладает умственными способностями. У тебя есть такая возможность найти такого человека, посмотреть на него. Посмотри в зеркало, сходи в дурку, посмотри. Или человек без личности, да, эго. Да. Походи тоже, по религиям, посмотри, по сектам, и посмотри, что становится с человеком без эго. Потухшим без высшего я человека. И так далее. Человека нет тогда, да. Нет тогда человека. Нету в психике ничего лишнего. Все на своих местах. Да. Все на своих местах и все во благо на самом деле. Да. И только когда система здоровая, когда человек здоров, когда среда его здоровая, в этой системе обязательно будут здоровые счастливые эмоции, здоровое счастливое состояние сознания, здоровое счастливое тело, здоровые счастливые отношения. Вот это все создает здоровую счастливую среду обитания. А если среда нездоровая, то будут идти разного уровня разрушения. И ты знаешь, для нездоровой среды, для среды, где человек обладает низким уровнем интеллекта, а именно через интеллект тела, через интеллект будет передаваться информация о продолжительности жизни человека. Потому что если человек имеет низкий интеллектуальный статус, его продолжительность жизни должна быть ограничена. Более того, он сам себя будет ее ограничивать через войны, убийства, через болезни, через. Он сам будет запускать разрушение. И даже если он водрузит свой зад на трон сатаны и скажет «я властвую, правлю», и перекроет поток развития, например, как это в южных странах принято, да, там, где я помню, там солнышко было, там Таджикистан или что это там, солнышко сияло, кстати, рано умерла, но тоже такая хлопа перекрывалось развитие государства. И очень быстрый уход, потому что система требует оздоровления, она выкидывает те элементы, которые мешают развитию.
Видишь, низкий уровень интеллекта всегда разрушит то, что имеет. Да. Всегда. Всегда, потому что там повышенная агрессивность. Да. И заметь, вот если ты возьмешь стариков, у них тоже с возрастом идет повышенная агрессивность. Потому что уже остановлено развитие. Они сами остановили свое развитие. Сейчас расскажу. Согласившись с программой, что после 50 уже жизнь, она уже под откос. Да, уже все прожито. Сегодня я ходила на массаж и стояла, приехала чуть раньше, стою, и там с кабинета, с другого выходит женщина, уборщик, она там с пылесосом или с чем-то, с моющим, по-моему. Выходит такая и говорит: вот так вот бегаю целый день, бегаю, домой возвращаюсь без задних ног. Я говорю: так это ж хорошо, бегаете, значит, живете. Ой, какое уже жить, когда уже старая, то уже только вот бегать и больше ничего не надо, только работать, как это она сказала, когда старая, устаешь быстро и еле домой добираешься и ноги протягиваешь. Это сказала женщина, которой лет максимум 50. Представляешь? Но она старая. Вот это об интеллекте. Вот смотри, и ты бы пыталась ей что-то рассказывать и обучать? Какой смысл? Да. Вот ровно так же вчера я, когда заходила, позавчера я заходила на почту, когда отправляла письмо. Тогда, да? Угу. Да, я тебе рассказала, там женщина подошла и начала ни с того ни с сего рассказывать свою историю про глаза. Я не удивляюсь, потому что ни с того ни с сего на улицах уже узнают. Угу. Да, то там, даже в Москве узнавали. Угу. Вот, подходит, и вот подошла женщина, начала рассказывать свою историю про глаза. И я понимала, что говорить что-то бесполезно. Просто бесполезно. Понимаешь, она ждет помощи, она ждет волшебства какого-то. Она смотрит и ждет, что ей что-то, понимаешь, а ты ей говори, она не услышит. Она только ждет помощи. Ждет извне, что вот палочкой махнет там или так еще смотри, что-то. даже на консультациях. Вот у нас есть консультации, где люди начинают работать. Кстати, вот очень хорошо откатанный аутизм. Угу. И по аутизму люди уже готовятся до того, как к нам прийти, и потом работают реально. И поэтому вот те, кто сейчас, с кем мы работаем, они, как правило, быстро двигаются, и у них все хорошо. Но бывают те, кто приходят, например, с какими-то вопросами житейскими, по детям, по своим, которые взрослые дети, или там по работе, по бизнесу. Да. И у них ожидание Гарри Поттера. Да. То есть у них нету образца фильмов там и так далее, вот это, и без образца. У них голова не понимает, что ты же сам создал это. Ты же сам будешь рассоздавать. Не кто-то, а ты сам. Да. Это твоя жизнь. Просто вопрос. Если ты заблудился в лесу, очевидно, что чтобы выйти из леса, тебе вот встретилась там баба-ёжка, да, и она говорит: выход из леса, на тебе клубочек, куда он покатится, туда и ты иди, да. И ведь ты же своими ногами пойдешь за клубочком. А с чего ты решил, что здесь вдруг произойдет чудо, и ты не будешь идти своими ногами, и тебе не надо меняться? Вот ты знаешь, я когда на это смотрю, так периодически думаю, но ведь это тоже про интеллект. Так в первую очередь. Не тоже даже, а в первую очередь. Это об этом. Интеллект на самом деле, он либо есть, либо его нет. И это сразу очевидно. И ты понимаешь, человеку, у которого есть интеллект, ты можешь ему что-то сказать, он услышит. Кстати, интеллект – это слышать. И слышать тоже, и видеть тоже, и замечать, и интересоваться. Подслышать я и имею в виду и видеть, и желать, воспринимать. Хотеть. Да. Потому что вот человеку с интеллектом ты можешь сказать, и человек услышит. Это как вот открыто у человека внутри, открыто, то есть и туда можно закинуть. А у человека, у которого нет интеллекта, то есть слабый интеллект,
Это человек, который захламился, ну, даже не то, что захламил, он закрылся от мира. И он не желает в этом мире развиваться, он сидит вот там, где-то в своей клеточке, и он узко-узко видит что-то. Это вот как про аргентинцев, которые родственники твои, как уехали, они узко так и остались видеть, что здесь что-то такое. Они остались и мыслить так же. Вот. И поэтому ты туда кидай, а там дырочки нет. Там, ну, то есть нет дырочки, куда зернышко кинуть, чтобы оно проросло. Там асфальт. Так вот смотри, про интеллект на самом деле очень много. Мы сейчас накидываем с разных восприятий это дело. Вот, например, человек совершает действие. Например, ну вот банально, человек хочет открыть бизнес. Тупо. Он даже еще не знает, на чем он будет зарабатывать, но он уже видит себя директором, инвестором, и он начинает отрабатывать принятые в социуме нормы. Да? То есть вот человек говорит, да, я открою свой бизнес, у меня будет фирма, мы там будем заниматься торговлей, куплей-продажей, и вот он идет сперва, регистрирует фирму, то есть то, что он умеет, то он делает, то, что он знает. То, что ему подсказывают. Вот регистрирует фирму, вот нанимает бухгалтера, директора, там, выстраивает какой-то план. А на чем зарабатывать деньги? То, что он предполагал и думал, что ему свалится с неба, обычно так наемные работники подходят, оно не валится. И эта фирма прогорает. Она идет в убытки, а уже нанятые люди, им надо платить зарплату, уже идут минусы, и человек ай-яй-яй уже съел уставный фонд. Вот, и он уже покатился вниз по накатанной, да. И при этом ответственности на себя не берет. И это про интеллект. Человек не предполагает на шаг вперед. И это не значит, что такой же истории не может быть, например, если он делает это на чужие деньги, и тот же самый инвестор говорит, нет, ты будешь делать так. И человек вроде бы имел хороший бизнес-план, а потом хлоп, и скатился. Казалось бы, и там скатился. Вопрос. В одном случае, зачем связался с этим инвестором, а в другом случае, почему не думал головой, на чем будешь зарабатывать? Да? Там зачем продался? Зачем продал свою идею? Вот. И вот таких вопросов у каждого будет свой вопрос. Но если ты не предполагаешь концовку, если ты не знаешь, то у тебя концовку, нет интеллекта. Так вот, концовку, как правило, не предполагает человек, у которого не было на эту тему жизненного опыта. Наш интеллект развивается на основе жизненного опыта. Но есть люди, которые трижды выходят замуж, и все за козлов. А есть люди, кому и одного козла на всю жизнь достаточно, да? И этот козел оказывается не козлом, а львом. Или богом. Это тоже про интеллект. Дело в том, что тот же самый жизненный опыт, он у нас, с одной стороны, есть как результат накопления с предыдущих жизней, которые мы забыли, но в нашей долговременной памяти это есть. А есть как результат текущей жизни. И он, если он с долговременной памяти не осознан, в копилочке у тебя нету в осознаниях этого, то его у тебя и нету. И ты можешь в каждой жизни барабанить одно и то же. А если есть, то ты в этой жизни уже можешь этим пользоваться как накопленным материалом. И получается, наш интеллект напрямую связан с жизненным опытом. На самом деле так, мы просто сейчас банальные вещи проговариваем, гуляя по бутерброду, которому мы обучали людей 50 раз. И при этом, когда мы говорим бутерброд, многие считают, они какую-то отсебятину придумали. Ребята, это еще Нобелевская премия впереди. Им разложили психику по полочкам, причем так, как никогда она не была разложена. И пока наука не ввела сознание в науку, это все чушь собачья. Но скоро наука задумается о том, что для того, чтобы жизнь и научно-технический прогресс продолжались, все-таки сознание должно присутствовать в науке как неотъемлемая часть. Материи без сознания не существует. Но к этому уже физики доходят, все доходят, упираются в стенку и пока ждут, не пойдем же мы против религии. Вас никто не просит идти против. Надо немножко включить мозг и поговорить о целостности и об интеллекте тоже. Вот.
И поэтому, говоря об интеллекте, мы будем говорить об осознании своих ошибок, о мудрости, да, о знаниях, которые адепты, например, вот если почитать там ведические знания где-то, ищи его за 3-9 земель. Блин, сядь и найди это все в тебе все знания, не где-то. И вот так, когда разворачиваешь человека немножко по психике, путешествие проводишь, смотришь, интеллект начинает развиваться. А смотри, ведь тоже интеллект развивается, начинает развиваться, когда ты осознаешь благодарность. Ведь на самом деле вот даже... Ну, это само собой. Да, даже введя в предмет в школах благодарности, это уже... И вот смотри, благодарность и обучение детей не на том, что ты плохой, потому что ты совершил ошибку. Нельзя совершать ошибку, да? А ты показываешь, что ты ребенку, что ты на ошибках учишься. То есть посмотри, ты молодец, да, ты сделал ошибку. Поблагодари себя, ты увидел благодаря этой ошибке, как надо дальше. И вот это обучение, это ведь об интеллекте, о росте интеллекта. Это Да. дети совершенно другие растут. Так вот, у детей появляется свой жизненный опыт, Да. уже в текущей жизни они отталкиваются и двигаются Смотри, дальше. ребенок не падает вниз, а я совершил ошибку, надо спрятаться от родителей, от учителей, учителя плохие, родители плохие. Нет. А Ребенок сколько идет падает? выше. Да, а ребенок идет Да. выше, когда благодарность. И ведь это учителям надо самим осознать благодарность, осознать вот это. И это тогда об интеллекте учителей. Конечно. Когда тот же самый учитель ругается на ребенка или давит его, или проявляется, не очень так Да, по-человечески, Это ведь... разве он не знает, что он в это время травмирует ребенка и портит его жизнь дальше, не помогая ему извлечь уроки сделанной ошибки? А ведь это об интеллекте учителя. Это про интеллект, да. И смотри, слово «учитель» и «преподаватель», да, разные слова на самом деле. Вот учитель, оно какое-то высокое, действительно такое, знаешь, предполагает высокий интеллект, человек осознаешь, то есть человек осознает благодарность, то есть вот как-то учитель. А преподавать, а на самом деле учителей сейчас нет, их единицы. Ну вот преподаватели, да, правильно, как тебе говорят, Подавать, да. Да, подавать учат. Да. Учат подавать. Ну, кстати, заметь, меня в Аргентине, например, зацепил один момент такой. И мы же это встречали и на Шри-Ланке, мы же это встречали и в азиатских странах. Вот смотри, есть школы частные, платные, а есть школы государственные, бесплатные. По закону, например, ты обязан дать ребенку бесплатное образование обязательно. Это в Беларуси все бесплатное, да? А вот в этих странах есть и платные. Так вот, в школах, которые частные, дети могут ходить как угодно в школу. А школы, которые бесплатные, дети сразу ходят с детского возраста в специальных фартуках. У них специальная одежда, Поняла и тебя, эта куда-то. одежда, которая соответствует прислуге, мастеровым, обслуживающему персоналу и так далее. То есть изначально, если ребенок идет в бесплатную школу, он с первого момента приучается к тому, что он будет обслуживающим персоналом. Да. У него даже Служить. мыслей, он будет служить, у него даже мыслей не возникает, что он может быть, иметь там высшее образование, что он может быть там творческим работником, что он может там что-то изобретать, достигать, там, иметь свои собственные бизнесы там, и так далее, чтобы у него была прислуга, да. Нет, конкретно нацеленность вот этого бесплатного образования на прислугу. И в Аргентине это настолько было видно, когда по улице шли дети вот в этих фартуках, как они себя держали. И вот просто я тогда даже замерла, думаю, они же маленькие еще. А вот у этих маленьких уже вот полностью прошито был обслуживающий персонал по форме. А теперь смотри, фартуки на ком? Ведь девочки и мальчики есть. На ком фартуки?
На девочках. На девочках. В советское время тоже. В Советском Союзе что было у нас? Парты. Но на всех. У девочек. Но видишь, там были одинаковые условия. Везде женщина. Я понимаю. Но все равно сама суть. Да, везде женщина должна была быть подавляемая, закрываемая, обслуживающий персонал, да? Да, и поэтому это поговорим тогда о ценности. Откуда она может быть у женщины. Поэтому и ценность женщины пошла на спад. Поэтому и войны. Посмотри, да. Индия, Пакистан. Да. Сегодня новости выстрелили. Почему? Посмотри на эти страны. Там же они женщину вообще не звели. И да, там подавляющее население мужское. Да. А куда им выбрасывать свою энергию, свою агрессию? Они уже всех детей перепортили, мальчиков. Угу. Все, пошли друг на друга. Да. А возьми Китай, да? Вот смотри, как мы с тобой слушали. Мы уже говорили где-то в подкасте про Китай, да, как нам рассказывали. Одно время было вот девочек прямо... Китайцы молодцы, конечно. Вообще, да. Они выкосили девочек, Как индусы, да, и как пакистанцы. Да, если узнавали, что беременная девочка, и сразу удаляли аборт, да. И к чему пришли? А сейчас они стонут. Да, теперь им за девочку, сейчас одни мальчики, а за девочку, чтобы женить своего сына... Выкуп дают, да? Выкуп за девочку. Ну так где сейчас разум? Выгодно рожать. Да. Вот, китайцы молодцы, они коммерчески подошли. Был ли выгодный мальчик, и теперь выгодные девочки. Да. Они таким образом выравнивают. Во всяком случае, ты знаешь, там вот есть подход такой разумный к управлению. Пускай это относительно... Это бизнесовый, конечно. Подход. Потому что сами берут, да. Сами нашкодили, да, но самим же выкручиваться, так еще и денег заработать. Но в Индии же до этого не додумались. Ты смотри, у них до сих пор с женщинами. Я просто помню, это все про интеллект, это все про образование и интеллект, и уровень жизни вообще в стране. Я помню, я в Индии уже давно была, последний раз, наверное, в 2014 году. Я ни разу не была. Или в 15-м, не помню. Потом они как-то... и тогда, наверное, виза была. Я уже не помню, как я туда попадала. Не важно. Но суть в том, что я помню, что мы ехали на экскурсию в какой-то там храм. И экскурсовод, там было поле рисовое, и там в основном вот одни женщины, мужиков там не видела. И они ходили, там выше колена вода, и там это поле, затопленное так нормально, грязь, это все, и они там ходили вот по этому полю, там что-то руками делали. И экскурсовод говорит, вот такая работа оплачивается, они зарабатывают в месяц около $1, женщины. При этом их иногда кусают змеи, они гибнут там и так далее. И я была, фактически за еду работает. Я тогда была в шоке, когда я это смотрела, и вот эта экскурсия на меня произвела неизгладимое впечатление. И он сказал, что у них к женщинам такое отношение, что вот мальчика вот так работать не выпустят, потому что мальчик, он ценен. А женщина, умрет и умрет, хрен с ней. Как очевидно. И это вот эта бедность, недоразвитость, это все. У меня, конечно, был тогда шок, когда я на все это смотрела. И тоже интересный момент был такой. Это я шла там по пляжу, когда мы... этих женщин я видела там, я не помню штат, как назывался, а потом мы ехали в Гоа. И в Гоа шла по пляжу, и ко мне подбежал мужчина и подвел свою жену. И давай просить что-то. Я не могу понять, что он от меня хочет. А мы шли по пляжу, получается, я с мужем и с сыновьями, да. И он подвел свою жену и попросил сфотографировать там все. А потом нам объяснили, я думаю, чего он фоткаться собрался. А оказывается, у них это было как благословение, чтобы она мальчиков рожала, что у меня 3 сына. И он, когда увидел, что семья, одни сыновья, и он побежал фоткаться. И у меня тоже тогда такой шок был, думаю, ни хрена себе. Прям... Вот это тоже про ценность женщины. Они не подбегают к семье, где девочки, да? Видишь, да. Обесценивание девочек. Обесценивание девочек.
Хотя именно девочки, это женщины, это и есть сама жизнь. И вот это обесценивание женщин, обесценивание девочек, это обесценивание жизни. И тогда она просто невозможна без деградации, то есть без разрушения и стирания. Потому что, уничтожив женщину, ты уничтожил жизнь. А уничтожив жизнь, это говорит о том, что у тебя в мозге нет интеллекта, как есть. Да. Ты слабый сперматозоид. Но смотри, когда мы будем говорить про интеллект, мы будем говорить про коллективное. Да. Мы будем говорить про образование. Мы будем говорить про тело. Да. Потому что интеллект полностью отражен на теле, на здоровье. Да. Мало того, интеллект отражен правильно на здоровье. И интеллект – это о молодости. И это жизнь. О бессмертии. О бессмертии – это о жизни, да. Это про Кощея Бессмертного. Это про перекачивание информации, то, что мы назвали мумией. Это про сохранность информации, про архивирование информации и так далее. По сути дела, интеллект – это про обработку информации в нашей психике. И если ты шаг в шаг ее осознанно обрабатываешь, у тебя нет необходимости менять тело. Нет. И вопрос дальше – вопрос ресурса. А вопрос ресурса – это тоже про интеллект. Как ни крути, мы все равно вынуждены будем разложить те темы, которые мы считали, что раскладывать в обществе нельзя. А их надо разложить, чтобы самим сделать следующий шаг. И образование – это не интеллект. Но образование служит развитию интеллекта. А вообще все служит развитию интеллекта. Вот если взять, вся жизнь служит развитию интеллекта. Да. Вопрос, служит автоматически или служит осознанно? Если осознанно, то развивается интеллект человеческий. Если автоматически, то искусственный. И эта жизнь полностью строится на автомате у роботов, либо же тебе надо осознать этот автомат и ввести другие настройки, чтобы двигаться самому. Видишь, на самом деле искусственный интеллект никогда не должен быть допущен к решению. Вот как, допустим, сейчас при поступлениях в институт надо сдавать не человеку, а этому, как они там, искусственному интеллекту буду так, потому что я сейчас вылетела из головы, как называется. ЦТ. ЦТ? Да, ЦТ. То есть ты просто не человеку, а это нельзя делать. Точно так же, как нельзя, чтобы искусственный интеллект отсортировал там что-то. Такие вещи нельзя. Искусственный интеллект, если ты ставишь искусственный интеллект выше человека, то ты обречен. При этом, а вот искусственный интеллект можно использовать, то есть как инструмент. То есть всегда человек выше искусственного интеллекта. Но если ты поставил над собой искусственный интеллект, то уже все. Невозможно. То есть машина не должна выбирать, ты умеешь, ты не умеешь, ты хороший, ты не хороший, ты подходишь, ты не подходишь. Но ты знаешь, введение сейчас, я сейчас скажу жесткую штуку, но действительно наше общество сейчас уже пользуется услугами чатов, GPT и других нейронных сетей, пользуется услугами искусственного интеллекта. Уже Черниговская пугает людей искусственным интеллектом, что наш мозг значительно слабее и так далее. Но это будет, действительно, человек будет проигрывать искусственному интеллекту в объективной реальности. Как только человек, как только наука переходит к субъективной реальности, к осознанию того, что абсолютно все создано сознанием человека. И искусственный элемент, искусственный интеллект – это всего лишь частичка интеллекта человека. Частичка. И мозг человека создал не только искусственный интеллект, но и всю реальность, и все остальное, и удерживает это в моменте здесь и сейчас. Более того, это все удерживается, одномоментно еще удержится весь интернет под названием «Все люди», да?
И идет стыковка миров, которая обеспечивает у каждого свою реальность. И эти реальности все имеют, ну или там хотя бы какая-то часть имеет там столкновение с искусственным интеллектом. Получается, когда человек вот эти вещи начинает осознавать субъективное восприятие, то он осознает, что он в любой момент может сказать этому сну «стоп» и запустить другой сон. И все эти научные страшилки не будут стоить выеденного яйца. Да. Психические способности человека не ограничены. И единственный вариант победить, условно, да, или как-то тогда, условно, искусственный интеллект – это осознать себя его создателем. Даже если ты его не реализовывал в электронном виде, но твой мозг в моменте здесь и сейчас создает последствия этой реализации. То есть это ты сам его реализовал, но вот в таком варианте. И когда это так, ты можешь управлять чем угодно. Только такая есть защита от искусственного интеллекта, других защит нету. Мы опять говорим о том, что наука придет к тому, что она поставит сознание на первое место, что материя – это уплотненное сознание, и для того, чтобы и без двигаться сознания дальше, не было бы материи. Без сознания не было бы материи. И для того, чтобы двигаться в развитии дальше, надо осознать первичность сознания. Конечно, да. И осознать, что как только мы материю делаем объективной, мы обрекаем себя на смертность и на ограниченность. На то, что нужны будут перезагрузки для того, чтобы человечество, интеллект мог развиваться дальше. Назовем это коллективным интеллектом. Хотя это коллективное, это я, единое я. Вот это единое я таким образом обрекает себя на циклическую игру. А могло бы играть значительно больше, шире в познании себя через принятие сознания как и быстрее в первоисточника. развитии, да. Наука к этому придет, когда ей перестанет мешать религия. А религия перестанет мешать, когда произойдет цепь развенчания религии. И, в принципе, эта цепь уже есть. Уже есть, уже все это начинает рушиться. Карточный домик начал крушиться уже. Да, домино побежало. Фишечки начали падать. И мы живем в очень интересное время. Очень интересно. У нас очень интересный сон. Да. На самом деле так и есть. Мы живем вообще в невероятно интересное время. Мы просто наблюдаем все. Вот просто действительно огромный скачок в развитии сознания. То есть действительно как сознание проснулось. Просыпается. Вот мы в этот период прям. И при этом смотри, как вообще восхитительно наблюдать вообще реальность, в которой мы живем. Вот эти состояния, когда каждый день, когда ты смотришь красоту, тебя дух захватывает. То есть мы реально живем в очень красивом мире. Мы реально, вот казалось бы, ой, какой тут мир, тут вот, обычный город, там Минск, да, или там обычная дорога, обычный лес, обычная машина, обычный дом. Я вчера ехала по трассе, и у меня просто текли слезы от счастья, когда я смотрела, вот утро восходит солнце, стелется туман над долиной, эти домики деревенские смотрятся красиво. И это такая красота. Ни фотоаппарат, ни телефон, ничего не передает этой красоты. Но это была такая невероятная красота. Просто дух захватывал, и ты понимаешь, вот казалось бы, ты же смотришь на эти деревенские домики, которые выглядывают из тумана в лучах солнца восходящего. И просто дух захватывает. Мы живем в это красивое время. Мы живем в самом красивом месте. Блин. Но для этого надо видеть эту красоту. Для этого надо ее видеть. Да. Не закрывать, застилать себе глаза любыми какими-то, не знаю, там мыслями, не мыслями. А можно было проскочить и не заметить даже, было, да. Туман мешает ехать. Да. Вот так, да. Или солнце именно слепит. Уметь увидеть эту красоту. Да.
И вот точно так же, смотри, в окно выглядываешь, я а вот там тоже, цветет вишня, облитая белым Я только цветом. хотела Это ж такая сказать, что ведь красота. это не обязательно утро, это в любой момент ты В можешь любой увидеть момент. эту красоту, стоит только захотеть. Да. Увидеть красоту. Но если ты не хочешь ее Опять-таки видеть. красоту видит интеллект. Да. Воспринимает интеллект. Красота и чувство юмора – это удел богов. Это удел развитого интеллекта. Интеллект недоразвитый красоту просто уничтожает, портит, дискредитирует и так далее, потому что он не способен видеть красоту. Он не способен, у него нет чувства юмора. Он не способен пребывать в состояниях любви и благодарности. Вот так рождаются свиньи неблагодарные, которые недовольны тем, что имеют. Каждый раз, когда я закидываю какой-нибудь провокационный ролик, я потом читаю комментарии, и я вижу, какой процент свинячества и какой процент людей развитых. И ты знаешь, я могу сказать, что вот чем дальше идут наши эксперименты, тем больше получается и проявляется развитых сознаний. Процент свинячества уменьшается. Потому что начинают открываться глаза у людей. Ну да. Да. Интеллект просыпается. И образование служит развитию интеллекта, но не обязательно человек образованный обладает интеллектом. Да, это однозначно, да. Это разные вещи. Да. Обо всем этом будем говорить на курсе, но не только говорить. Не только говорить, потому что интеллект – это о продолжительности жизни. Это вообще бессмертие. Интеллект – это о бессмертии и это о молодости. Конкретно о молодости. О перепрограммировании тела. Об интересе жизни, да. Это полное перепрограммирование тела. Это перепрограммирование тела. И вот эти все вещи мы будем поднимать на следующей неделе. Вот опять-таки надо до конца определиться, что говорим, но я за то, чтобы мы говорили максимум. Это должно остаться не только в книге «Инфодайинг Создатель», это должно остаться на видео в программе. Ну и, соответственно, с практической работой обязательно. Чтобы человек не просто там верю я им или не верю, а я прошел это и прочувствовал своим телом. И если я это прожил, у меня уже есть этот опыт. И когда у меня есть опыт и есть эти осознания, я гарантированно развиваюсь. Да? И никак иначе.